Сколько стоит ремонт в 2025 году? Сейчас я вам расскажу. Эта квартира всего 40 квадратных метров, и мы здесь сделали дизайн-проект, сделали полностью все работы, установили корпусную и мягкую мебель, а также осветительные приборы. И, конечно же, поставили бытовую технику. На сегодняшний день цены начинаются от 2 до бесконечности миллионов рублей.